Всем привет! Приехал на охоту на лис с норными собаками. Вот под тем лесом нора. Сейчас пойду. Сегодня у меня с собой одна собака. Вот конь стоит. Буду подходить к норе. Вроде нормально. Все делаю заранее, чтобы у норы не шуметь. Чтоб лиса точно уже вышел. Сейчас у них идет гон. Так, по идее должны в норах сидеть. Тем более свежий снег выпал. Вот такой пухлячок. В смысле? Собаки вышли. Молодец, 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 молодец. Вот. Отпусти, отпусти, Чапа, брось. Фу, брось. Здоровый кот. Вообще, он, прикинь, первый раз, как я вижу, здоровый. Смотри, он, короче, выпрыгивает, прикинь, такой, меня увидел и обратно. Но сейчас смотрел, ты меня видео снимаю, так, трава зашевелилась, жопой, прикинь, задом вылазит. Я его щелк.